Всім привіт, друзі! А зараз пісня ностальгічно Савкове присвячується моєму другу з Одеси. Всі, хто подумають, що ми прихильники совка, тут глибоко помиляються, так як ми є прихильники здорового глузду. Що тоді, так і зараз. В прошлом веке, в той другой стране, Где пил квас за три копейки, а звонил по две. Ты мечтал стать космонавтом и вступить в отряд, Любил с детства анекдоты и программу «Взгляд». Но разве мог тогда любимов Саша предположить, что нам всем до коммунизма, братцы, не дожить, что несмотря на анекдоты и смешки нами будут править вовки. И их дружки, тот, что старше, циник, и КГБист помоложе, комик и приколист Они нас долго веселили И пришла беда Ведь смеяться много вредно Для здоровья Ох, как же круто раскидала Нас с тобой судьба Быстро время пролетела И вернуть Нельзя, а я все чаще вспоминаю детство дом, где жил, и тот квас за три копейки, что ты, Юра любил. Знаем, народжения, дорогой, всех тебе блаху, житю и мясного здоровья, а всем вам, друзья, мерного неба над головою.